Вы стоите перед закрытой дверью ванной, и ваше сердце сжимается от звука, который каждый владелец кошки узнает из тысячи. Это не просто шум, это сигнал тревоги, исходящий из самой глубины организма вашего питомца. Вы заходите внутрь и видите то, чего так боялись. Последствия того, что ветеринары называют тихой бурей в кишечнике – диарея. Для нас это может быть временным неудобством, но для существа весом в 5 килограммов это изнурительная битва, которая лишает его сил, воды и жизненной энергии. Вы смотрите в эти большие, полные доверия глаза и чувствуете себя беспомощным. Вы хотите помочь прямо сейчас, но аптечка полна лекарств для людей, а интернет кишит советами, которые могут быть опасны. Правда в том, что большинство случаев диареи у кошек – это результат ошибок в питании или случайного, кулинарного, приключения на вашей кухне. И сегодня мы разберем 5 проверенных способов, которые помогут вашей кошке восстановиться, не выходя из дома. Мы узнаем, как отличить простую проблему от смертельной опасности и раскроем секрет натуральных добавок, которые работают лучше любой химии. Глава 1. Критический тест. Мастерство оценки. Прежде чем мы перейдем к лечению, мы должны ответить на самый важный вопрос. Имеем ли мы право лечить кошку самостоятельно? Ваша кошка – мастер маскировки боли, и то, что кажется легким расстройством, может быть верхушкой айсберга. Ваша первая задача – стать домашним детективом. Посмотрите на поведение. Если ваша кошка все еще активна, бегает как ни в чем не бывало и проявляет интерес к окружающему миру, это хороший знак. Но если она вялая, а ее взгляд кажется затуманенным, медлить нельзя. Проведите 3 теста на гидратацию, которые должен знать каждый хозяин. 1. Тест кожная складка. Аккуратно захватите кожу между лопатками кошки, приподнимите и отпустите. Если она мгновенно отскакивает назад, кошка в порядке. Если кожа остается стоять палаткой или возвращается медленно, это признак опасного. Обезвоживание. 2. Проверка глаз. Глаза здоровой кошки должны быть полными, влажными и слегка выступающими. Впавшие глаза – признак того, что организм теряет жидкость быстрее, чем получает. 3. Проверка десен. Приподнимите губу. Десны должны быть ярко, розовыми и влажными на ощупь. Сухие или липкие десны – это красный флаг. Если тесты пройдены успешно, мы можем приступать к первому шагу нашей стратегии. Способ номер 1 – великая пауза и диетический покой. Первая ошибка, которую совершают почти все, это попытка накормить кошку чем-то вкусненьким, чтобы поддержать ее силы. Это именно то, чего делать категорически нельзя. Представьте, что внутри кишечника кошки идет пожар. Каждая порция еды – это охапка дров в этот огонь. Ваш план действий. Уберите сухой корм полностью. Ваша кошка должна соблюдать 12-часовой период голодания. Это время необходимо, чтобы воспаленные клетки кишечника успокоились, а пищеварительный тракт получил заслуженный отдых. Единственное, что должно быть в неограниченном доступе, это свежая, чистая вода. Через 12 часов предложите ей благую пищу. Это должна быть очень маленькая порция легкого, привычного влажного корма. Важно давать еду, которую кошка уже ела раньше, и на которую у нее не было аллергии. Мы не вводим новое. Мы возвращаемся к самому простому. Эта пауза в 12 часов часто сама по себе останавливает 90% случаев легкой диареи. Способ номер 2 – энергетическое вмешательство Арсеникум 30С. Иногда организму нужен мягкий толчок, чтобы вернуться в состояние равновесия. В ветеринарной практике существует гомеопатическое средство, которое доказало свою эффективность именно в ситуациях, когда кошка съела что-то неподходящее из мусорного ведра или подобрала кусочек с пола. Речь идет о Арсеникум 30С. Это средство часто называют спасателем при пищевых отравлениях. В острой ситуации вы можете давать кошке одну капсулу каждые 2-4 часа в течение первых суток, а затем продолжать в течение 2-3 дней. Это помогает организму
быстрее справится с токсинами и уменьшает воспаление стенок кишечника. Это простое, безопасное решение, которое работает без побочных эффектов, которыми грешат многие аптечные препараты. Способ номер 3. Армия добра пробиотики. Кишечник вашей кошки – это целая вселенная, населенная миллиардами бактерий. Когда наступает диарея, этот баланс рушится. Плохие бактерии захватывают власть, вытесняя полезных защитников. Иногда это случается после курса антибиотиков, иногда из-за стресса. Чтобы победить диарею, нам нужно отправить подкрепление. Ищите пробиотики, содержащие два конкретных штамма – Lactobacillus acidophilus и Bifidobacterium. Исследования показывают, что именно они приносят максимальную пользу кошачьему организму. Как давать? Дозировка составляет примерно 100 миллионов коеколонии-образующих единиц на каждые 4-5 кг веса кошки 1 или 2 раза в день. Если ваша кошка отказывается есть, не заставляйте ее. Смешайте порошок с небольшим количеством воды, наберите в шприц без иглы и аккуратно введите в уголок рта. Это заселение добрыми бактериями поможет нормализовать стул гораздо быстрее, чем простое ожидание. Способ номер 4. 48-часовой стоп. Кран-лопирамид. Бывают случаи, когда диарея становится слишком интенсивной, и риск обезвоживания растет с каждой минутой. В таких ситуациях, как временную меру, можно использовать препарат из вашей домашней аптечки лопирамид, известный как имодиум. Но будьте предельно внимательны. Это лекарство только для краткосрочного использования, не более 2 дней. Лопирамид замедляет перистальтику кишечника, давая организму время впитать воду. Важная дозировка. Для кошки среднего веса около 4-5 кг доза составляет всего 0,5 мг. Обычно это четверть стандартной таблетки. Давать ее нужно 2 раза в день. Если через 2 дня ситуация не улучшилась, лопирамид нужно отменить и немедленно обратиться к врачу. Это не лечение причины, а экстренное торможение для системы. Способ номер 5. Древний сорбент – пищевая диатомовая земля. Это средство может показаться странным, но оно является одним из самых мощных натуральных способов остановить диарею. Диатомовая земля – это мелкий белый порошок, состоящий из ископаемых остатков древних водорослей. Она работает по 2 направлениям одновременно. 1. Связывание. Попадая в кишечник, она, как мощный магнит, притягивает к себе токсины, бактерии и остатки жирной пищи, например, тот самый кусочек бекона, который кошка украла со стола, не давая им всасываться в кровь. 2. Абсорбция. Она впитывает излишки жидкости, помогая сформировать более плотный стул и останавливая потерю воды. Как использовать? Убедитесь, что вы используете только пищевую, food-grade, диатомовую землю, пригодную для людей и животных. Дозировка для кошки всего 1-4 чайные ложки. Смешайте порошок с парой столовых ложек воды и дайте через шприц или добавьте в небольшое количество влажного корма. Это можно делать 2-3 раза в день, пока стул не нормализуется. Это естественный, физический способ очистки организма, который часто работает там, где пасуют таблетки. Глава о хронической боли. Если проблема не уходит, что делать, если диарея возвращается снова и снова? Ветеринары называют это хроническим воспалительным заболеванием кишечника, ВЗК. Это изнурительное состояние, когда иммунная система кошки по какой-то причине начинает атаковать собственный кишечник. Традиционная медицина часто использует стероиды, но у нас есть более натуральный путь. Исследования показывают, что кошкам с хроническими проблемами жизненно необходима диета со 100% содержанием животного белка и полным отсутствием углеводов. Кроме того, обратите внимание на аминокислоту под названием L-триптофан. Она содержится в мясе, но в качестве добавки способна снижать количество воспалительных клеток в кишечнике. Дозировка составляет около 100 мг дважды в день в течение 30-60 дней.
Это безопасный способ успокоить разгневанный кишечник без побочных эффектов. Гормональной терапии. Голос вашего спокойствия. Ваша кошка не может сказать вам, что у нее болит живот, но она показывает это своим поведением и состоянием. Теперь у вас есть инструменты, чтобы помочь ей. Начните с теста на обезвоживание. Дайте ее системе 12 часов отдыха и используйте силу пробиотиков или диатомовой земли. Помните, вы главный защитник своего питомца. Ваше спокойствие и правильные действия сегодня – это залог того, что завтра ваша кошка снова будет радовать вас своим мурчанием и играми. Не игнорируйте сигналы ее тела, ведь за каждой проблемой стоит решение, которое часто находится на расстоянии вытянутой руки. Напишите в комментариях, сталкивались ли вы с этой проблемой у своего питомца. Какой из способов помог вам больше всего? Я читаю каждый ваш комментарий. Берегите своих маленьких сородичей, ведь для них вы весь мир. До встречи в следующем видео.